С волосами моими ветер играет, словно хочет сказать, что слезам нет причин. От того, что устами колют и ранят, становлюсь я сильнее и умею лечить. Я коснусь добротой холодного сердца, если нужно, вторую подставлю щеку. У костра своего позволю согреться, только помнить обиды и зло не хочу. Я стою у обрыва, слушаю ветер и смотрю на великую выдержку скал. Рисуй мне большой кутузовский крейсер, что однажды искал и нашел свой причал. Как бы ни было трудно в мире энергий, не закрою для путников сердца приют и не буду всеобщей мерить их меркой. Все равно буду верить, не все люди лгут. Освежающий ветер так осторожно вытирает слезу обнаженной души. Велико на земле могущество Божье, великое исцеление в Божьей тиши.